Наша тема называется «Тайна 5 рождения». То есть 5 рождения. Мы будем говорить сегодня о тайне или тайнах. Тайны 5 рождения. Мы читаем Писание и знаем, что Господь сотворил Вселенную и сотворил человека, Адама и Ева. Именно от одной плоти Господь заполнил и заполняет или наполняет Вселенную человеческими душами. Но из-за грехопадения человечество начало нуждаться в спасении. И в полноте времени Господь, Отец Бог, высвободил свое Слово, и в Библии написано, что Слово Божье стало плотью. И имя Слова Божьего, которое стало плотью, который родился от жены, то есть от Девы Марии, Иисус Христос. Итак, мы знаем, что Иисус Христос, Он родился от Бога. Потому что когда архангел пришел к Марии и сказал, что у тебя будет ребенок, и ты родишь. Она сказала, я не знала мужа, как у меня произойдет. Сказал, Дух Божий осенит тебя, и сила Всевышнего создает в тебе ребенка. То есть Мария стала всего лишь как инкубатор, где Божье дитя начало развиваться до времени, пока он не вышел во свет. И мы также знаем, что Иисус, когда он родился в теле, Слово Божье, которое стало плотью, мы от начала, по благовествованию архангела, мы утверждены, что Иисус есть Сын Божий. Его Отец – это Бог, Дух Святой, который сошел на Марию. Но мы также понимаем, что Он имеет человеческую природу, потому что формировался в утробе женщины, который человек. Не в утробе ангела, а в утробе женщины. И кровь, которая текла в его жилах, это человеческая кровь. Поэтому мы знаем, что Он Сын Божий, Сын Духа. В то же время Он Сын человеческий, потому что имеет человеческую часть, человеческую кровь. И когда Он родился, это то, что мы все знаем. Если христианин не знает все это, он тогда не христианин. Это есть основание, основа христианской веры. Поэтому здесь нет откровения. Это то, что разбудит тебя в 3 часа ночи, даже во сне ты можешь это говорить и повторять. Потому что это должно жить в жилах нашего духа. И вырастая, он был Сыном Божиим, хотя он находился в попечении, воспитании у родителей, до времени, примерно 30 лет, и в это время он пришел к Иоанну Крестителю, который тогда был предтечей пришествия Мессии. И Иисус приходит к нему, и тот желает, чтобы Иисус его крестил. А Иисус говорит, нет, мы должны поступить по-другому. И Иоанн Креститель крестит Иисуса, погружая его в воду, и после этого Дух Святой, небо открывается, и Дух Святой в форме голуби сходит на Иисуса, и он наполнен Духом Святым, крещен Духом, и поведен в пустыню. И мы видим, что он совершил свое служение до конца. По нашим меркам это было недолго. Примерно 3-3,5 года. И потом он пошел на крест добровольно. И он пережил крещение смертью. Крещение страдания, крещение смерти, о котором он говорит, чаша се доминует меня. И потом он воскрес, вознесся. И скоро, очень скоро, он грядет, чтобы
воскресит свою церковь, и после этого, после тысячелетия царствования церкви, он еще придет и поставит свои ступни именно в Иерусалиме. На горе, откуда он вознесся, оттуда он спустится в человеческом теле, его могут осязать. И это в то время человеческое прославленном теле. Это в то время, когда иудеи начнут рыдать, покаются и скажут: благословен грядущий во имя Господне, царь Израиля. И тогда все, которые когда-то жили и будут жить, которые не воскрешали никогда, тогда все воскреснут. И тогда откроется небо, откроется третье небо, и тогда все поднимутся, чтобы стать перед Богом на великий день суда. Почему я это рассказал? Я рассказал, чтобы мы еще раз обратили внимание на Господа Иисуса, который Сын Божий и в то же время Сын человеческий. Давайте откроем два местописания для начала, и потом пойдемте дальше. Я открываю Исайя 9 главу, 6 стих. Там идет пророческое повествование Исаия о пришествии Мессии Иисуса. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество его на раменах его, и нарекут ему имя чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира». Аминь. Там написано об Иисусе, об одной личности, пишется и говорится в пророчестве: младенец родился нам. И рядом написано: сын дан нам. Это одна личность. С одной стороны, он младенец, потому что он рождается как маленький ребенок по-человечески. Этот младенец родился. Но эта же личность назван сыном. Чей сын? Не сын Марии, не сын Иосифа, а сын Божий, сын Давидов. Итак, сын Божий, написано, младенец родился нам, но сын Божий дан нам. Становится, Бог от начала решил отдать нам сына своего. Сын Божий, он не маленький, чтобы расти. Потому что Бог не меняется. Поэтому, будучи Сыном Божиим, он совершенный в Отце, всегда пребывающий в недре Отца. Но, когда Бог решает дать нам Сына, послать Сына на землю, он выбирает путь, который называется рождение. И когда он приходит на землю путем рождения через женщину, тогда он назван младенец. Младенец дан нам, то есть родился нам, сын дан нам. Стало быть, что в этой личности сфокусирован именно две природы. С одной стороны, это сын Божий, который дан. Он уже готов, взрослый, совершенный. Не может расти и не может умаляться. Но в то же время там есть младенец. То есть по-человечески он рождается, как любой ребенок обычный, и растет, и его воспитывает. Становится, что когда Мария воспитывает, Мария с Иосифом воспитывает этого маленького Иисуса, в кавычках говоря, как сын, который растет, как человек, который растет по годам, по дням, и внутри этого младенца есть готовая совершенная личность, которая назван Сыном Божиим. Становится, что рождение младенца это всего лишь механизм или путь для того, чтобы совершенный Сын Божий
пришел на землю, явился нам. Вы улавливаете? Угу. Тема наша называется «Тайна пяти рождения». И стало быть, что Иисус Христос к евреям, апостол будет говорить, что Бог вводит первородного сына в мир, во вселенную. Бог вводит. Это написано Евреи 1 глава, 6 стих. Бог вводит. Становится рождение, это всего лишь ввод. Вы со мной? Рождение это ввод. Бог вводит своего сына во вселенную через рождение. Но поскольку через рождение, тогда он не может родиться взрослым. Он будет рождаться младенцем. И ему надлежит быть послушным родителям и расти. В то время, когда в этой маленькой упаковке есть невидимого сына взрослого, совершенного, Сына Божий, Бог. Аминь. Очень интересно. Смотрите, хорошо, давайте поговорим о нас чуть-чуть. И мы будем идти параллельно с историей Иисуса. Потому что в конце концов мы названы в Боге братьями и сестрами Иисуса. Это означает, что, скорее всего, мы тоже прошли или проходим, или пройдем похожий путь, как он прошел. Иначе тогда невозможно мы были с братьями и сестрами его. Давайте вернемся к Бытие. То, откуда все начинается. Когда мы откроем книгу Бытие, 1 главу, 27-28, там написано, что Бог сотворил человека по образу и подобию, создал их, мужчин и женщин сотворил их. Благословил их и сказал, плодитесь, умножайтесь и то, и другое. Аминь. То есть они должны плодиться. Они должны размножаться. В будущем я поделюсь с вами, почему у них не получилось размножаться до грехопадения. Но когда произошло грехопадение, Бог вывел их из сада Эдемского. Потом мы читаем дальше, например, Бытие, 5 главу, с 3 главы, там уже начинается, что они родили Каина, потом родили Авеля, и там они брата убили, один брат старший убил младший. 5 главу Бытие, 3 стиха, там написано, Адам жил 130 лет и родил сына по подобию своему, по образу своему, и нарек ему имя Сиф. Если вы читаете 6 стих, Сиф жил 105 лет и родил Эноса. По рождению Эноса Сиф был 87 лет. И потом родились сыновей, дочерей. Кто рождает здесь? Нет, подождите. Вы любите или догадываться, или добавлять то, что я не читал. Там написано, Сиф родил. Кто родил здесь? Хорошо. 5 глава, 3 стих. Что там написано? Адам жил 130 лет и родил сына по подобию своему. Кто родил сына? Все, церковь разделилась. Одна жена, другая жена. Да, почему не думайте? Давайте повторим то, что написано в Библии. Кто родил? Адам родил. Правда? Ну хорошо. Давайте прочтем это 16 главу Бытие. И 1 стих. Бытие, 16 глава, 1 стих. Но Сара, жена Авраамова, не рождала ему. То есть Сара должна была родить ребенка кому? Аврааму.
Но когда мы читали другие местописания Бытия, там написано, например, Адам родил Сифа. Сиф родил Эноса. Они рождают для себя. Написано по подобию своему, но не для кого-то или кому-то. Но когда Сара рождает, написано, что Сара родила или не могла родить Аврааму. Становится, что рождение детей сосредоточено на кого? Все, на этом мы закончили. Рождение детей сосредоточено на мужчине. Стало быть, что рождение детей сосредоточено на мужчине. Это мужчина рождает детей посредством женщины. Алло? Это означает, что Бог родил. Вы мне дадите поделиться с вами сегодня или нет? Это значит, что вы уже не хотите меня услышать. Бог, Дух Святой, родил младенца посредством Марии. Поэтому Иисус никогда не мог быть сыном Марии. Он был сыном Иосифа, сын Давидов, сын Божий, сын Авраамова. Мария как бы там не фигурирует. Иногда о Марии говорят, но как средство, как путь для того, чтобы Бог мог высвободить своего сына на землю. То есть сосредоточие рождения и душ людей на земле связан с мужчинами. Если мы хотим, чтобы в какой-то нации люди рождались красивыми, сильными, мудрыми, умными, работоспособными, мы должны заботиться о ком? Молодцы. 5 с плюсом. О мужчинах. Да, есть в человеке какая-то часть или доля матери, но доминирующая, которая определяет именно суть личности, это семя Отца. Поэтому написано, Иисус Сын Божий. Он никак не может быть сыном Марии. Поэтому написано, что Адам родил Сифа. Поэтому написано, что Авраам родил Исаака. Исаак родил Якова. Яков родил 12 патриархов. И вы заметите, как бы местами не упоминается об их женщинах, об их женах. Но местами говорят об их женах. Иногда мы видим активность женщин именно в эти рождения. Хорошо. Давайте я убежу вас. Сара, я должен убедить вас, потому что это будет трамплином для развития. Сара не могла рождать ребенку кому? Аврааму. То есть Сара становилась как почва, куда Авраам переносит семя, но эта почва не может обрабатывать семя, чтобы воспроизвести то, что необходимо. Породу семени. Поэтому ребенок, который рождается, это будет породу Авраама. Но через. Понимаете, это то, что христиане упустили. Понимаете, когда вы почувствовали вначале некий дискомфорт, особенно сестры, что как будто бы, что, женщины как бы их просто используют, да? Наоборот, это благословение. Потому что не было бы почвы, некуда было бы сеять семя. Они бы ходили семенами и не могли ничего воспроизвести от этих семени, потому что нет почвы. Поэтому всегда речь идет о почвах. Поэтому в Старом Завете вы видите, как женщины, даже сестры, могли бороться, только чтобы
родит? Кто родит ему больше детей? Они родные сестры, они были врагами из-за того, что одна могла рожать, а другая нет. Это был для них позор. Это было для них как будто она уже ничто, потому что ценность их, они так понимали, была в том, что они были доброй почвой. Хорошо. Поэтому получается, что об этом я поговорю позже, в будущем. Поэтому вы заметите, по этой логике Бога, когда дети начинали расти и к чему-то стремились, кто давал им главное благословение? Это то, что отцы или мужчины в христианстве упустили. Вы заметите, даже наши жены больше благословляют наших детей, нежели мужчины. Это позор нам. Потому что, да, они что-то внесли в это семя. Но главный автор этих семени, этих душ, это мужчины. Мама промаливает детей, а папа, да пусть идет, куда идет. Это же твое семя. Это же твое семя. Это почти что ты воспроизводишь себя. Она всего лишь помогает тебе, чтобы одеть плод. Поэтому Дух Святой принес семя Божие, а Мария, организм Мария, одела кровь и плод. Аминь. А суд внутри, это вот вроде физический человек, это Сын Божий, который не видим, который семя Божие. Я верю, что вы распространите по всей России это учение, чтобы мужчины проснулись. Аминь. Конечно. Конечно. Хорошо, но сегодня не учение о мужчинах. Итак, мы понимаем, что Иисус действительно есть Сын Божий, и Бог высвободил своего Сына через или посредством Марии. Теперь понятно, да? Так и каждый мужчина, который имеет детей, на самом деле он родил детей. Посредством или через свою жену. Поэтому духовная ответственность лежит за душ, который родился или родилась, лежит не на маме, прежде всего, но на отца. Когда отец не закрывает эту функцию, тогда мамой им приходится закрывать эту функцию. Поэтому то, что они делают, ценно, но недостаточно. Потому что там не хватает мощи. Мужчины. Если как мама или женщина лелеют, пекутся и молятся за сыновей, за дочерей, если мужчины так молились, у нас было бы мало проблем с детьми. Там не хватает доли, часть мужчин. Как раз они и являются главными авторами именно этих душ. Потому что это семя от их семени, по подобию. Хорошо. Тема наша называется «Тайны пяти рождения». Итак, мы на основании этого можем сделать маленький вывод, что человек сначала рождается именно в теле, по плоти. Но всякий, кто рожден по плоти, внутри, он двойной. Он является творение, духовное творение Бога. Поэтому есть внешний человек и есть внутренний человек. Родители, отец рождает внешний человек. А внутренний человек тоже родит Бог. Поэтому всякий, слушайте меня, пожалуйста, который родился от отца или от родителей, физически он живой.
Потому что его родители родили его, когда они были живыми. Но внутри он мертвый. Потому что Бог еще его не родил. Поэтому каждый человек, который родился в теле на этой земле, или будет еще рождаться, физически он может быть живой. Родился, радуемся в больницах. Но внутри люди мертвы. Поэтому каждый человек, который еще не родился от Бога, он является с духовной точки зрения мертвым. Все, которые родились от Бога, они являются живыми. Поэтому на земле живут две категории людей. Категории мертвых и категории живых. Мы все приплетаемся, и мы видим только внешний человек. А внутренний, одни мертвые, другие живых, не видно. Поэтому все кажется, что все на земле одинаково. На самом деле нет. Есть две категории. Итак, первое рождение и тайна этого рождения – это рождение по плоти. Рождение по плоти – это значит, человек родился в теле, биологически. В то же время внутри он мертв. Поэтому рождение по плоти – это все равно двойное рождение. Это рождается для этой земли живой человек, но внутри он несет себя как мертвый. И это рождение, тайна заключается в том, что это связано прежде всего с мужчинами, которые воспроизводят себя через или посредством тела женщины. Именно это первый пункт. Это второй пункт, где Бог сказал, что Ева помощница, потому что со своим семенем он ничего не может сделать, если Ева не появится. Это второй пункт, где женщина становится архиважна именно на земле. Поэтому она в этом помощница, она помогает воспроизводить детей. Хорошо. Это первое рождение. Поэтому Иисус Христос должен был родиться по плоти в теле, через Деву Марию. Но Иисус отличается от нас тем, что рождаясь как внешний человек, младенец, внутри он уже был живым, как Сын Божий. А мы рождаемся или рождаем детей, которые живы по плоти, но внутри мертвые. Поэтому к Ефесянам апостол Павел говорит, мы, которые были мертвы по преступлениям, Бог оживотворил во Христе. Порой, когда мы говорим в Ефесянам, мы читаем, мы, которые были мертвы по преступлениям, мы думали так, что мы родились, биологически мы живые, во внутреннем человеке, как дух, мы тоже живые, а потом мы начали грешить и умерли. Нет, не об этом идет речь. По преступлению речь идет о наследственности. Преступление, грехопадение наши пра-пра-пра-пра, отца и матери, Адам и Евы, как раз весь мир умер в них. Поэтому написано, Бог сказал, когда вы съедите от этого плода, вы умрете. Поэтому они начали рождать кого? Мертвецов. Мертвых. Хотя биологически рождаем живых детей. Поэтому первое рождение – это рождение по плоти, где Иисус рожден по плоти живым и в духе уже живой, как Сын Божий. Но любой человек рождается по плоти живой, но внутри, как дух, мертвый. Хорошо. Мы идем дальше. Давайте откроем теперь ключевое местописание на сегодня, которое вы очень хорошо знаете, на основании которого мы удивимся. Откроем
Евангелие от Иоанна. Прочтем 3 главу. С 1 стиха. Между фарисеями был некто имени Никодим. Он один из начальников иудейских. Он пришел к Иисусу ночью и сказали ему: Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога. Ибо таких чудес, которые ты творишь, никто не может творить, если Бог не будет с ним. Иисус сказал ему: истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится свыше, не может увидеть Царство Божие. Никодим говорит: как может человек родиться, будучи стар? Неужели может он в другой раз войти в утробу матери своей и родиться? Иисус сказал: истинно, истинно говорю тебе, если кто не родится от воды и от духа, не может войти в Царство Божие, ибо рожден от плоти есть плоть, а рожден от духа есть дух. Не удивляйтесь тому, что я сказал тебе, должно вам родиться свыше. Ибо дух дышит где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от духа. Смотрите. Иисус Христос, хотя родился биологически как младенец через Деву Марию, но истинный и настоящий Иисус находился внутри этого маленького ребенка, который уже были взрослые, как Сын Божий, как Бог. Сын дан нам. Теперь, Иисус родился от Бога. Он Сын Божий. Но мы видим этого же Иисуса, который до 30 лет не мог творить ни одного чуда. Не мог служить Богу, своему любимому Отцу. 30 лет. Пока он не приходит к Иоанну, Крестителю, Иоанн Креститель, зная, что спрятано в этом внешний человек, что там Сын Божий, потому что он пророк, Бог ему сказал об этом. Он сказал: нет, я не рискую. Ты выше меня. Это я должен прийти к тебе, чтобы ты меня крестил. Что ты делаешь? Иисус сказал: успокойся, покрести меня. Итак, мы знаем, что Иисус никогда в течение 30 лет не грешил ни мыслями, ни словом, ни делом. Не грешил почему? Потому что Он Сын Божий, Бог. Бог не может грешить. Рожденный от Бога не грешит. Это Иоанн говорит об этом. Это говорится прежде всего об Иисусе. Мы к этому будем стремимся. Но Иисус был сразу таким. Ему не надо было стремиться быть святым и убегать от греха, воздерживаться. Он был с этой точки зрения готов как Бог. Он не может грешить. Это грех для него, это нонсенс, не может быть. Но, несмотря на это, он приходит, чтобы принять крещение водное. Что такое водное крещение? Итак, мы видим, что апостол Павел и апостол Петра дают нам понимание этого крещения. Мы не должны забывать, что по плоти Иисус был иудей. Поэтому, когда Иоанн Креститель приходит на свое служение, пророческий, который действует это крещение, он говорит: я крещу вас водой, крещение в покаянии. Поэтому, когда Иисус приходит к Иоанну, Иоанн отказывается. Почему? Не только потому, что он знает, что он Сын Божий, он не может грешить и не грешит никогда, но потому, что он понимает, что крестить его, это значит признать его грешником, которые очищают от греха. Зачем ему покаяться, если он никогда не грешит? Кто-то мне будет говорить: но он это делал для людей, для нас. Нет.
То, что он сделал для людей, для нас, это было на Голгофе. А то, что он делает до Голгофа, то есть до вхождения в свое служение, после пустыни 40-дневного поста, все, что он делает для себя прежде всего. То есть что-то было в Христе, которое требовало, чтобы он получил крещение. Что это было? Итак, Иисус, как внутренний человек, он совершенный Бог. Но как внешний человек, он связан пуповиной с матерью, который и есть представитель человечества. Поэтому он имеет часть, как бы связан с человечеством, а все человечество родилось мертвое в грехе. Это не налагается на него, но он как бы связан. Поэтому, чтобы разрушить эту пуповину, чтобы его тело тоже было полностью отделен для Сына Божьего и равно для Бога, он должен был идти на смерть. Поэтому крещение, как Иисус сказал, это было погружение в смерть. Он должен был умереть для человечества. И когда он вышел из воды, он родился от воды. Вы со мной? Что такое родиться? Вот это вопрос, вот это слово, часто вы не очень понимаете. Я чуть-чуть объяснил в начале. Родиться – это как куда-то первый раз нас ввели. Сын дан нам. Бог вводит первородного сына в вселенную. Это написано к евреям. Вот это ключевое местописание. Бог вводит. Как он ввел? Через рождение. Так что рождение – это также ввести кого-то впервую куда-то. О, кто это? Новый. Он теперь имеет место посреди нас. В духе этот феномен также называется как рождение. Поэтому, когда апостол Павел будет говорить, вы будете читать, как он говорит, что в мукам рождения нахожусь. Физически он никого не рожает. Мы понимаем, да? То есть рождение имеет разные понимания здесь, когда куда-то нас ввели или вводят нас. Смерть точно так же. Смерть и рождение, они идут вместе. Слушайте меня, пожалуйста. Смерть и рождение – это близнецы. Почему Бог не может умереть? Потому что Он никогда не рождался. А если кто-то не рождался, тогда он не может. Поэтому Иисус сказал, лучше бы было вам не родиться. Вы бы не умерли бы. Поэтому смерть и рождение – это не антагоничные вещи. Нет. Они не борются друг с другом. Нет. Они друзья. Они близнецы. Это две стороны одной медали. Поэтому, если мы заговорили о том, что есть жизнь, то есть есть рождение, которое можно понимать как ввести, вводить кого-то, то есть смерть – это как бы наоборот. Что делать? Я это докажу скоро. Выводит. Поэтому апостол Павел, давайте я потороплюсь. Апостол Павел говорит, когда мы в теле, мы устранены от Господа. Желаем, что делать? Выйти из тела, чтобы вотвориться в Господа. Видите? То есть они должны выйти. То есть рождение, это когда куда-то нас вводят. Мы ввели людей в этот мир. Это наши дети. А смерть, это когда какие-то обстоятельства, или дьявол, или сам Бог, что делает? Выводит. Поэтому Иисус приходит, и Он получает водное крещение. Его крестят полностью в воде. То есть, как имеющий связь с человечеством, его что делают? Умирают. Страшно сказать, да? Умерщвляют.
умерщвляют. И когда он выходит из воды, что происходит? Он рождается. Поэтому написано, если не родитесь от воды, вы не можете войти в Царствие Божие. Это он сказал так. Поэтому как только он вышел из воды, что-то произошло. Иоанн говорит, он увидел, что небо открылось. Войти в Царство Божие. Чтобы войти в какой-то дом, что должно открыться? Как только небо открылось, все. Написано, что Дух Святой, слушайте меня теперь внимательно, спустился, и он сошел на него, он был погружен в Дух Святой. Но крещение, смерть, встал с могилы, рождения, родился от воды, и тогда может войти в Царство Божие. Подождите, но мы же сказали, что Сын дан нам, что когда он еще был ляли от Марии, он был уже Сыном Божьим, Бог. То есть он был Сыном Божьим, Сын Духа Святого. Потому что Архангел сказал, Дух Божий осенит тебя, Мария, и сила Всевышнего создаст в тебе ребенка. То есть он уже был Сыном Божьим. Если он был Сыном Божьим, он же родился, значит, от Бога. Бог где живет? На небе. Значит, он же родился на небе. А почему тогда мы говорим, что получив водное крещение, он родился? Еще раз. Дальше. После того, как он родился от воды, теперь Дух Святой спускается на него, чтобы родить его от Духа. Рожден от воды и Духа. Есть истина говорю вам. Если человек не родится от воды и Духа, не может войти. Это значит, что даже Иисус мог не войти. Если он не родился от воды и Духа. Хотя и до этого он уже был рожден от Бога. Спорный вопрос. Давайте я вам помогу. Адам, его отец кто? То есть Адам родился от? Или вы сомневаетесь? Первый Адам родился от? А потом, после грехопадения, что с ним стало? Умер. То есть тот факт, что Иисус родился от Бога, первоначальное рождение, еще не гарантия, что он дойдет до конца. Понимаете, мы личность Иисуса не разбираем. Понимаете, был такой разговор, один брат сказал, ну, хорошо было бы нам говорить много, рассуждать о Христе. Я думал, а что еще нам делиться о Христе? Вы так все знаете. Но потом я понял, что не все. Смотрите, он родился от воды и родился от Духа. И теперь, потому как он сам объясняет Никодима, истинно говорю вам, если человек не родится от воды и Духа, то не может войти в Царство Божие. Сам Иисус должен был родиться от воды и Духа. Хотя и до этого в чреве Марии он был зачат Богом, то есть рожден от Бога. Это значит, что каждый из верующих, который унаследует Царство Божие, он обязан родиться от воды и Духа. От воды и Духа. Но до этого он говорит, истинно говорю вам, если человек не родится свыше, он не может, что делать? Увидеть Царство Божие. Слушайте, рождение свыше дает нам увидеть Царство Божие. Рождение от воды и Духа
дает нам войти. Я бы представил все это наоборот. Рождение свыше дает нам увидеть. Рождение от воды и духа дает нам войти. Сколько рождений я здесь перечислил? 3. 3. В практике мы не знаем, как все это будет на небе осуществляться, в Царство Небесное. Слушайте, когда вы читаете дальше, Иисус будет говорить: Никодим, когда я говорю вам о земном, ты не понимаешь. Как же поймешь, когда я буду говорить о небесном? Это значит, все, что он говорил, все, что я читал, это было переживание Бога с человеком где? На земле. Поскольку он спустился на эту землю, он должен был пройти этот путь, потому что стали частью человечества. Поэтому он должен был погрузиться в воду, чтобы был умерщвлен по плоти и воскрес для новой жизни. То есть его тело как бы стало обновленное, как бы рожденное для того, чтобы быть отделенное для Бога. Что апостолы говорят о крещении водной? К Римлянам 6 главу, там апостол говорит о крещении. Апостол Петр также говорит о крещении. Не внешне грязь омыты. Апостол Павел говорит, что когда нас вводят в воду, да, это нас погребают со Христом, смертью Христа. И когда мы восстаем оттуда, как бы мы переживаем новорождение там он использует выражение обновленной жизни. Это написано к Римлянам. Это всегда то, что мы читаем, когда мы крестим людей. И мы даем комментарий, что когда сегодня мы погрузим тебя, значит все, твое ветхое адамское умирает. Когда ты выйдешь, ты получаешь новую жизнь. Это рождение. Это смерть и рождение. Такой человек может войти в Царство Божие. Теперь крещение. Водное крещение. И после этого Иисус пережил крещение Духом. Сегодня очень много споров касательно крещения Духом Святым. Мы должны понимать, что рождение, о котором мы говорим, тире крещение, о котором мы говорим, тире смерти, о котором мы говорим, это духовные тайны. Просто посмотреть и объяснить не получится. Тут нужно откровение. Поэтому даже крещение Духом Святым, которое особенно в наше поколение, в евангельской церкви взяли как за, и везде ходим с эти учения, как со списано, везде, возлагаем руки, люди начали молиться. Вот. Будьте внимательны, это становится всего лишь мода. Потому что это крещение, это тайна, это не шутка. Если я пришел, начал видеть людей, которые говорят им языками, я тоже захотел, потом я начал фантазировать, а потом вкусом я въехал туда. Это не значит, что я умер и родился. Потому что всякое крещение – это рождение. Всякое крещение – это рождение. Поэтому Иисус сказал, родиться от воды и родиться от Духа. Это значит, Дух Святой, когда сходит на человека, он что-то делает с его духом. С каким духом? Умерший по отношению к Богу, дух. Поэтому, когда Адам и Ева родили детей, Адам по своему образу физически жив, живой, но в духе по отношению к Богу он мертвый. Поэтому Дух Святой должен сойти на этого человека в плоти и коснуться Духа, чтобы этот Дух ожил. Поэтому крещение Духа Святым – это оживление Духа человеческого. И когда человек оживляется Духом, реальное крещение вы видите, как возложив руки, или даже без возложения руки, человек как будто его раз что-то произошло, и он попадает в другое состояние. И после этого он чувствует себя измененным. Это рождение такое. Но мы порой видим люди, которые пережили крещение, и до крещения Духа Святым, и после крещения Духа Святым, каким он был, таким он остался.
Что-то тут не то. Да, это крещение не дает нам быстрые внешние знаки по его поведению, по его, как он выглядит. Нет, но он будет чувствовать внутри, что что-то похоронен и что-то новое. Он будет чувствовать внутри, что он стал другим. Он не сможет объяснить, потому что это дух. Дух и разум не всегда дружат. Объяснение человеческое и дух от ума. Наш ум не всегда понимает наш дух. Поэтому человек будет говорить, я чувствую, я стал другой, но я не могу понять, что изменилось. Это значит, он родился от духа. Поэтому там, где он говорит, я чувствую, я стал другой, вот то чувство и дает ему свидетельство, что он теперь Сын Божий. Это не свидетельство снаружи. Это не свидетельство того, что он теперь, как станет совершенный, искушая его, он не упадет. Нет, он может даже упасть. Но даже в грехе он будет чувствовать внутри, что он другой все равно. Это есть внутреннее свидетельство, что Дух свидетельствует нашему Духу, что мы дети Божьи. Это свидетельство переходит от Духа. Какой Дух? Который вас родил меня. Это как отец, который говорит, теперь я с тобой. Умом ты не можешь объяснить, но ты чувствуешь в глубине сердца, где-то, как бы интуитивно, ты чувствуешь, что ты другой, и как будто ты откуда-то пришел. Это есть рождение от Духа. Иисус сказал, кто не родится от воды и Духа, не может войти в Царствие Божие. Я чувствую, у некоторых из вас появились вопросы в сердце. Что будет в конце жизни? Я не знаю. Я уверен, что много людей христиане будет около двери Царства Божьего. Я верю так. Я верю, что рожденный от воды и духа есть истинная невеста Христа. А те, которые родились от Бога тоже, но не родились от воды и духа, они и являются подругами невесты. Вы читали о подругах в Библии? Они, конечно, войдут вместе с невестой, потому что куда невеста, туда и они. А потом, конечно, Бог будет продолжать работать с ними. Потому что Бог милостив, или потому что они уже родились. Слушайте, Иисус сказал Никодим, истинно, истинно говорю вам, кто не родится свыше, он не может увидеть. Видите, он не меняет лексикон. Войти и увидеть – это разные вещи. Я могу видеть магазин, но магазин может быть закрыт для меня, потому что уже 10 часов вечером. Но магазин я вижу. И даже через решетки я могу видеть то, что я хочу приобрести. А магазин закрыт. Потому что хозяин магазина, соответственно, график закрыт и ушел. Хозяин неба это кто? Аминь. Поэтому стало быть, что если человек не родится от воды духа, он не может войти в Царство Божие. Если человек не родится свыше, он не может увидеть. Конечно, сразу вопрос, а что такое тогда родиться свыше? Мы-то думали, что родиться свыше означает родиться от воды и духа. Нет. Подождите. Но тогда Иисус повторил бы то же самое. Вы видите, результаты рождения разные. Кто родился от воды и духа, он может войти. А кто родился свыше, он всего лишь может... Или не так? Это Иисус говорит. С мной и с кем-то еще можно поспорить. С Иисусом бесполезно. Он говорит вещь более точно, хотя нам непонятно. Ему самому понятно. Поэтому он меняет. Он сказал, кто не родится свыше, он не может войти. Теперь вопрос, как же родиться свыше? Мы-то думаем, что когда нас покрестили, давайте я дам пример. Если семья, и идет к тебе какой-то ребенок, и ты спрашиваешь, ты с этой семьей? Говорит, да. А ты в этой семье родился? Да. То есть он рожден в этой семье, правда? Правильно. Но если мы пойдем дальше, мы можем уточнить,
семья — это как общая территория, где он родился. Мы сможем сказать, а кто твои родители? Видите, мы уточняем. И мы найдем отводить духа. То есть мы найдем отца и... Там может быть много женщин стояли, потому что семья большая. А он укажет, вот это, именно вот это мой отец. Не тот рядом в красной рубашке, а это. А вот это, именно вот это моя мама. Видите, семья большая, Царство Божие. Мы можем видеть эту семью, когда он показывает, вот эта семья, я оттуда. Но когда мы придем в эту семью, мы должны обнаружить, от кого конкретно он родился. От воды, от духа. Но есть общая семья. Свыше. Теперь, как же нам родиться свыше? Рождение свыше дает нам видеть Царство Божие. Рождение свыше происходит очень просто. Как только человек принимает Христа, он рождается свыше. Он может быть родиться свыше, но он не рожден от воды и духа. Поэтому христиане разные. Есть христиане, которые пережили... Сколько рождений я уже перечислил? Рождение по плоти, рождение свыше от Христа, рождение от воды, рождение от духа. Сколько? То есть каждое рождение показывает небесные перспективы. Поэтому Иисус будет говорить, рожденный по плоти есть плод, а рожденный от духа, теперь он есть дух. Нет, подождите. Смотрите, Господь сказал, последние дни я изолью от духа моего на всякую... Видите? Он изольет на всякую плоть. Для чего? Потому что рожденный от плоти есть плоть. Слушайте меня, пожалуйста. Плоть, о которой Бог говорит, на всякую плоть, он не говорит, как я слышу некоторые учения, на весь мир. Вы что? Бог не тратит свой дух, но не благодарны. То есть на всех, которые уже уверовали в Христа. Но Бог продолжает назвать их плотью. Рожденные свыше, Бог продолжает их назвать плотью. Они родились свыше. Они уже дети Божьи. Но они еще плоть. Потом рожденные от воды и духа. Теперь он называет их теперь духами, потому что рожденный от духа есть. Первоначальное учение здесь говорится так. Рожденный по плоти, это значит все люди. Если это так, тогда давайте скажу. Бог сказал, последние дни я изолью от духа моего на всякую плоть. И как вы это объясните? Значит, все люди, которые не родились на этой земле? Покажите мне это в Библии. Дух Святой исходит, как крестит людей, родит их свыше, от духа. На кого он сходит? Только на тех, которые приняли Христа. Значит, плоть, которую вы читаете там, не означает всякий, кто родился в теле на земле. Значит, плоть от плоти в Библии розни. Иногда слово плоть означает все, кому попало, все родились по-человечески на земле. А иной раз, когда Бог говорит плоть, Он говорит о людях, которые родились свыше, но они еще не родились от духа. Молодцы. Сложно. Хорошо. Поэтому Иисус сам не мог служить Богу, Отцу Своему. Хотя от начала в чреве Марии был зачат Богом. 30 лет он пришел, чтобы его оживили и отделили от человечества. Вот пуповина разрушена. Когда нас крестят, нас отделяют от
человечества. В духе. Физически мы здесь, но в духе. Бог говорит, нет, ты уже с другого лагеря. Ты не посреди них. Потом, когда он только вышел, Дух Святой сошел. И он был крещен Духом Святым. Понимаете? Но для меня это было всегда нонсенс. Но если он родился чудесным образом прямо от Бога, Сын дан нам, зачем ему крещение? Он же Дух имеет внутри себя. Потому что когда мы родились свыше, мы имеем Духа Божьего в себе. Но когда мы получаем крещение Духом Святым, рождает наш Дух в Духе. Я повторю. Когда мы родились свыше, через веру в Христа, мы имеем Христа, мы имеем Дух Божий в себе. Мы не приняли Духа страха или боязни, но приняли Духа Божия. Но когда мы получаем крещение Духа Святым, тогда тот же Дух, который вроде уже в нас, запечатленный Духом Святым, он как бы вторично сходит свыше, с неба, чтобы возродить наш дух. Чувствуется здесь как будто повторение. Мы же родились свыше. Да, но мы остаемся плотью. Но наш дух должен возродиться. Поэтому Дух Святой, слушайте меня, пожалуйста, крещение Духа Святым – это возрождение. Это не просто доступ к дарам. Это как бы то, что идет за этим. Поэтому там есть сокровищ, но надо купить все поле. Поэтому крещение Духа Святого это как когда мы купили поле. И там на это поле есть сокровищ. Это те дары, помазания, которые начнутся. То есть крещение Духа Святым это возрождение именно от Духа. И с того времени Иисус говорит, рожденный от Духа есть Дух. Слушайте меня, пожалуйста. Теперь, если я рожден от воды и от Духа, Слово Божье, которое звучит так, я изолью Духа моего на всякую плоть, ко мне уже не относится. Потому что я уже не плоть, я Дух. А если человек еще не получал истинное крещение Духа Святым, где он родился от Духа, он еще все плоть. Поэтому это обетование к нему относится. Сегодня очень много христиан нуждаются в исполнении этого обетования. Не для того, чтобы они что-то говорили на непонятных языках. Это тоже есть, но это туда входит. Главная цель, чтобы Дух свыше что сделал? Возродил их, чтобы они перестали быть плотью и стали духом. Поэтому, когда ты будешь говорить, что ты плоть, не соглашайся, ты дух. Некоторые христиане плоть, потому что они еще не родились от духа. Теперь вопрос, а плоть в данном случае, такой вид плоти войдет в Царство Божие? А вот тут проблема. Увидит. Увидит. Теперь вопрос. Аллилуйя. Хорошо. Теперь здесь рассуждение. Увидит. Но вы не должны забывать, что рожден свыше, он родился из-за кого? Из-за веры в... И теперь мы смотрим в Библии, и мы находим, что некоторые люди, верующие, на земле, они часто могут видеть Царство Божие. Часто вы видите Царство Божие во сне. На самом деле, кому-то часто, кому-то не часто. Некоторые из вас часто видят Царство Божие во сне, но вы не знаете, что вы видите Царство. Я дам пример. Бывает такой сон, что тебе приснился какой-то очень красивый город. И ты там подходишь, и ты чувствуешь, что там есть как будто какое-то место, где
твоя семья, земная семья, твои родители, как будто бы их дом. И ты знаешь, что именно это ваш дом с родителями. И порой в этом сне ты видишь как будто бы не очень точно, что это тоже дом или двор, где ты был воспитан в детстве с родителями, но там как будто все по-другому, как будто ухожено стало, как будто блестит. Ты видишь Царство Божие. Слушайте меня, пожалуйста. Царство Божие не приходит, и мы не можем видеть его приметным путем. Но мы можем его видеть. И вещи неба, когда Бог показывает нам их, мы часто видим их через образ вещей земли. Поэтому иногда мы видим самого Отца Небесного. Бог очень заинтересован иногда показываться нам. Ты уже не один раз видел того Небесного Отца. Но ты видел его в образе земного Отца. Ты часто видел Иисуса. И Он сидел с собой и общался. Но ты часто видел его в образе твоего пастора или твоего президента. Аллилуйя. Давайте я сорву некоторые представления здесь. Я говорю вам точно, я беру ответ за слова, которые я говорю. Почему? Библия говорит об этом. Мы не можем что-то утверждать, если мы не найдем местописание. Иисус сказал, что если мы будем любить Его и будем стараться поступать по Его Слову, Отец Его, что сделает? Возлюбит нас. И Он сказал, мы с Отцом придем и обитель устроим. Другое местописание он говорит, если возлюбите меня, и Отец мой возлюбит вас, то я сам явлюсь вам. Это написано в Евангелии от Иоанна. В другом местописании он говорит, сам явлюсь вам, или сам явлюсь ему. А в другом местописании он говорит, мы с Отцом придем. Подождите, если Иисус сказал это, и бывает период времени, когда мы вообще не грешим очень лапочкой в руках Божьих. Как вы думаете, эти слова Иисуса, которые касаются земной жизни, она исполнится только на небе? Нет, значит, это исполняется. Но вопрос, когда-нибудь ты видел два человека, которые постучали у тебя дома, сели, говорили, я сын, а другой говорит, я отец. Нет. Но если она исполнялась, ну тогда как исполнялась? Царство Божие и жители царства, особенно отец и сын, мы не можем их видеть приметным путем. То есть через видение, через сновидение, они часто открываются нам. Поэтому мы с вами часто видим Иисуса. Чаще, чем кажется. Иногда мы можем видеть Его посреди людей. И Он подошел, что-то нам сказал. Или что-то ты ищешь. А где ты магазин? Мужчина проходит. А мужчина кого-то, магазин здесь, он пошел. Это и был Иисус. Мы порой не можем знать Его. Он любит показываться нам. Но, слушайте меня, пожалуйста. Из-за того, что Он знает, что мы в теле, и мы очень любим сосредотачивать внимание на внешний облик внешнего человека, Он меняет форму. Поэтому Павел говорит из-за этого, даже мы знали Иисуса по плоти, теперь мы Его не так знаем. Видите, что он говорит? Мы знали Христа по плоти, во плоти, то есть мы могли знать, как Он выглядит. Говорит, теперь забудьте об этом. Мы Его не так знаем, а знаем Его по духу. А только рожденный от свыше может увидеть Царство Божие и все, что там. Поэтому всякий рожденный свыше время от времени видит. Они родились свыше из-за того, что они приняли того, кто родился свыше. Там написано, Слово Божие стало плотью, перешел к своим, и свои не приняли его. А те, которые приняли его, Он дал им власть быть детьми. Это есть рождение свыше. А рождение именно от воды духа, это уже глубоко.
Поэтому Господь, я читаю это местописание, у меня есть всегда искушение переставить эти места. Давайте сначала скажем, рожденный свыше войдет в Царство Божие, а рожденный от воды и духа увидит. Мне кажется, более логично. Потому что нам кажется, человек в духе начнет видеть видение, то есть увидит. Иисус говорит, нет, по-другому. Рожденный от воды и духа, он как раз и вошел. А рождение свыше он увидит. То есть, если человек вроде родился свыше, он принадлежит царству. Ну, откуда мы родились, тому мы принадлежим. Те, которые родились в России, прошло время, вам сразу дали гражданство. Как апостол говорит, я в этом родился. Мне надо покупать гражданство. А те, которые понаехали, им пришлось, мы не будем показывать пальцем, им пришлось потрудиться для этого. Видите? И еще посмотрят, дадут или не дадут. А те, которые тут родились, показывают, а где это свидетельство о рождении? Все, написали на тебе. Все, паспорт. То есть ты даже, для тебя это естественно. Правда? И попробуй только откажу. Ты разнесешь это УФМС. Упепели брака. Ты прав будешь, милиция тебе будет защищать. Потом ты тут, вот. А те, которые понаехали, у них проблемы. Видите? То есть рожденный уже там как будто живет. Но почему это написано? Он видит. То есть он может видеть, и дверь может быть закрыта. Вау. А когда он рожден от воды духа, он уже может войти. То есть тот, кто видит, рожденный тоже. Смотрите, Адам родился от земли или с неба? Это уже логика Иисуса всегда задает вопрос. Откуда крещение Иоанна? Адам родился с земли или с неба? С неба. Адам это гражданин неба, который спустил в теле на земле. И тело не имели часть к греху, и дух внутри него, и внешний, и внутренний человек, они были от Бога. Но вы заметите, что после грехопадения, хотя он родился свыше, закрыто для него был путь в сад. И нам приходится принять Христа, который есть дверь и путь в Царство Божие. Ну хорошо, давайте я скажу последние вещи, которые очень спорны. Я думаю так, но я пока еще не утверждаю. То, что я скажу сейчас. Рожденный от воды духа, он не может отпасть от Царства Божьего. А рожденный только свыше, он может отпасть. Это спорно, потому что утверждают, что и то, и другое, вообще утверждают, что рожденный от воды духа и рожденный свыше это одно и то же. А потом утверждают, что как бы ты ни рождался, если ты отречешься от Христа или уйдешь в мир, ты все, пропадешь. Потому что есть аргумент. Дела плоти судить вечно, да? Прелюбодеяние, то и то, и то, и то. Поступающие так, Царство Божие. Но есть тоже другое местописание, где также утверждается, что рожденный от Бога, лукаво к нему не прикасается. Есть другое местописание, которое также утверждает, когда Бог говорит, Яков возлюбил, а Исав, как вы думаете, мог бы Яков совершить такое беззаконие, чтобы Бог сделал теперь наоборот, я тебя возлюбил с утробы, когда даже ты, по сути, тебе не было. Ну, ты просто формировался. Апостол Павел говорит, они не успели делать ни зло, ни добро, но Бог уже возлюбил одного. Как вы думаете, эта любовь заслужена? Как думаете, если он будет много чего плохого делать, Бог оставит его? Если он оставит его, тогда эта любовь была заслуженная любовь. Если была не заслуженная, значит, что бы он ни делал,
все равно живет по незаслуженной любви. Поэтому у меня есть некое утверждение, что если человек родится от воды и духа, родился свыше, родился, и то, что я буду говорить, что последнее рождение, я предполагаю, 99%, скорее всего, он навечно Божий. Конечно, утверждать так, почему это риск? Потому что у нас мы люди, мы слабые. Если меня так утверждают, я начал говорить, я буду жить как попало, все равно я спасен. Поэтому мы, будучи учителями Библии, мы так не утверждаем. Есть 1%. Скорее всего, может тоже отпасть. Поэтому берегись, бодрствуй, чтобы не упасть. Аминь. И последнее. Аминь. Всякая плоть. Хорошо. Последнее, мы будем заканчивать. 5-е рождение. 5-е рождение. Хорошо. Мы видим Иисус, Господа Иисуса, который родился, первое рождение от Марии, который родился от воды и духа. Что-то упустили мы у Иисуса. А когда же Он родился свыше? Нам-то понятно, что мы рождаемся свыше, когда мы принимаем Христа. Кто веровал, сердце будет веровать, устами исповедует, он рожден свыше. А он сам, когда же родился свыше? Аминь. Аминь. То есть он был рожден свыше, потому что он сам свыше от начала. Поэтому у него это 2 рождения было 2 в одном. А потом 2 рождения от воды и духа. Потому что он стал частью человека и стал жить по-человечески на земле. Поэтому Дух Святой должен спуститься с неба на землю, чтобы возродить его дух. Хотя он уже был рожден свыше. Понимаете, порой смотришь, как это возможно? Он родился, опять родился. Поэтому Никодим не мог понять. Сказал, если я уже старик, родился давно, что меня еще войти в утробу, опять родиться? То есть он видит, как же много рождения, к чему все это. Царство Божие. Царство Божие. Дверь, путь к нему лежит через многочисленное рождение. И последнее рождение, которое Иисус пережил, мы поняли, да? Рождение и смерть, они близнецы. Иногда рождение приходит первый, потом смерть. А иногда смерть приходит первый, а потом... Подождите, день и ночь, они близнецы. Иногда день приходит, потом ночь. А иногда ночь приходит, потом... Это зависит от того, во сколько ты проснулся. Если ты проснулся в 18 часов вечером, что ты встретишь сразу? Ночь. А потом будет день следующий. А если проснулся рано утром, ты встречаешь сначала день. Позже будет ночь. Поэтому они близнецы, они не антагоничные, что они борются. Нет, они идут вместе. Иисус, 5-е рождение. Он пережил где? Когда он был распят. И когда он воскрес. Воскрес. Именно воскресение или воскрешение есть образ рождения. Поэтому написано, что все верующие, рождены свыше, когда они даже и умрут, когда время настанет, что они сделают? Воскреснут. А те, которые не успели умирать физически, что они сделают? Резко измениться. Это тоже воскресение. И что будет, когда они воскреснут? Куда они соединятся? Кто их увидит? Кто их будет там приветствовать? Кто еще?
Аллилуйя. Хорошо. Я прошлю 2 места Писания и будем заканчивать. Евангелие от Матфея, 8 главу, с 11 стиха. «Говорю же вам, что многие придут с востока и запада и возлягут с Авраамом, Исааком и Яковом». Где? Царство Божие. Слушайте теперь. А сыны царства извержены будут в тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов. Подождите. Придут с востока, с запада. То есть тут намеки на людей, которые были рождены свыше, но не иудеи. А кого Господь называет сыны царства? Это значит, что те, кому раньше принадлежало, те, которые прежде были призваны войти в царство. То есть они призваны. Много призваны, но мало избраны. Те, которые не успели войти в избрание, они будут ввержены вон. Когда Иоанн приходит, чтобы крестить, он зовет всех людей, чтобы они перешли, крестились, крещение, покаяние. Что такое крещение, покаяние? Чтобы их убили с грехами, чтобы они воскреслись для того, чтобы они имели новые сердца. Эти новые сердца позволят им увидеть и принять Христа. Поэтому Иисус, там написано, а они, некоторые фарисеи и часть народа, они отвергли волю Божию о себе, не могли принять и уверовать в Иисуса, потому что они не крестились крещением Иоаннова. Крещение Иоанна – это была тайна, которая возражала людей, которые готовы. Это было сверхъестественное крещение. Физически ничего тут такого, но в сердце, те, которые крестились, они могли даже интуитивно уверовать в Иисуса и прилепиться к Нему. А те, которые не сделали это, как бы они не напрягались умом, сопоставляя факты, они не могли заметить, что это Мессия. Понимаете, на земле сегодня творится такие вещи. Мы не так смотрим на христианстве. Мы смотрим на христианстве с внешней стороны. Вот там люди собирались, ходили, кто-то проповедовал, потом помолились, устали, пошли по домам. И так ничего не меняется, это не христианство. То, что мы делаем, имеет резонанс в духе. Меняются вещи в духе очень серьезно. Меняются судьбы. То, что мы делаем здесь, слушай меня, христианство, сила проповеди или сила учения, которую мы даем, не связана с тем, что вы это поняли. Связана с тем, что духовные личности начинают менять жизнь, стратегии и много чего. Потому что церковь провозгласила, что? Истину Божию, Слово Божие. Конечно. Поэтому, когда я делюсь словом, я делюсь не только с вами, я делюсь духовным измерением. И там больше всего производит работу, нежели порой даже в людях. Конечно. Поэтому Павел говорит, через церковь будет высвобожден многогранность, премудрость Божией. Кому? Начальство, властям, духовным. Некоторые ангелы должны учиться у нас. Я что-то сказал. Я имею в виду павшие ангелы. Конечно. Конечно. И там написано, сыны царства, те, которые были призваны, но не избраны, они не дошли до избрания, они будут вергнуты вон. Но придут отовсюду и будут лежать именно вместо Авраама. Где? В Царстве Божие. Потому что они нашли дверь. Дверь – это тот, кто говорит, это пророчество. Это пророчество. Иисус пророчествует об этом. Они нашли дверь. Он говорит о себе. Давайте откроем еще 2 Коринфянам, 5 главу, и мы читаем с 1 стиха. Ибо знаем, что земной наш дом, эта хижина, разрушится. И когда разрушится, то мы имеем от Бога жилище на небесах. Дом не сделан руками человека.
вечный. Оттого мы и воздыхаем, желая облечься в небесном наше жилище, только бы нам и одетыми не оказаться нагими. Ибо мы, находясь в этой хижине, воздыхаем под бремя, потому что не хотим совлечься, но облечься, чтобы смертно поглощено было жизнью. Это апостол Павел говорит. Порой, когда ты читаешь, и когда слышишь некоторые объяснения, речь идет как бы только о смерти. Что когда мы умрем, а потом войдем туда, и там кто-то мне сказал, ну там, значит, Бог приготовили тела небесные, которые как дом. А другой говорит, нет, там есть домики, о которых он говорит, то есть в дом. Слушай. Шестой стих. Итак, мы всегда благодушествуем, и как знаем, что водворяясь в теле, мы устранены от Господа. Подождите, он хочет сказать, что он отпал от Христа? Слово устранение, о чем это говорит? Нет связи, что ли? Почему тогда он говорит, что Христос в нас? В той же говорю, он говорит, если я в теле нахожусь, я как бы устранены от Господа. И поскольку мы устранены, тогда мы начинаем ходить верой. Молодец. А не видение. Потому что в теле мы христиане видим наяву. От того, кому показывают нам в фильмах, мы его уже давно не знаем. Не тот. Ведь это не мой Иисус. И дальше он говорит, то мы благодушествуем и желаем лучше выйти из тела и водвориться у Господа. Подождите. Вроде сказано, что Христос в нас, упование славы. А другой раз он говорит, как будто я в теле, я устранен от него. Подожди, он во мне или я устранен? А потом он говорит, что желаю выйти из тела, чтобы водвориться у Господа. Помните это. Всегда в логике Бога есть две части. Уже есть ребенок, потому что женщина забеременела. Но еще будет ребенок тот же, когда она родит. Всегда вы должны это помнить. Всегда надо это помнить. Это помогает понимать логику Бога. Поэтому он говорит, вроде Христос с нами, но он не до конца еще с нами. Поэтому, когда он говорит, желаем выйти из тела, вау. Сначала можем подумать, он говорит о смерти, а потом дух пойдет без тела, и на небе дадут нам тело. Нет. Духовное тело твое находится уже в тебе. Подождите. Разве не он говорит, когда наше внешнее тело тлеет, разрушается, то внутреннее со дня на день что делает? Дух имеет тело. Дух имеет тело. Поэтому есть тело земное, есть тело духовное. Это апостол Павел говорит об этом. Есть тело земное, есть тело духовное. Ангелы – это дух. У них есть... Аминь. Тело. Скажи тело. Мы слово тело в христианстве так уничижили. У меня есть слово, которое называется духовное понимание о теле. Я поделюсь с вами некоторыми глубокими вещами. Понимаете, у нас мы двойной. У нас два тела. Алло? У нас есть внешнее тело. У нас есть внутреннее тело. Внешнее тело связано с плотью. Но внутреннее тело – это наше духовное тело, которое находится тоже в плоти. Подождите. Когда вы видите меня,
Ya vunyeshny mitelam всего лишь Григуар. А внутри мителам я пастор. Поэтому, когда я вхожу в дух, служит не внешнее тело, а внутреннее тело. Поэтому я могу посетить тебя даже во сне ночь, там, где ты находишься. Потому что я вхожу из внешнего тела. Вы со мной? Это кому-то не понравится. Скажи, а тогда колдуны что они делают? Они тоже выходят из тела. А Павел говорит об этом. Что, находясь далеко от вас, на самом деле я нахожусь посреди вас. И я передал некоторым сатане в измождение плоти. Где он говорит, духом, а я нахожусь с вами. Понимаете, дух имеет тело. Дух имеет тело. Ангелы, они духи. Они имеют. Иисус был на земле духом животворящим. Он имел. Когда он умер, распяли внешнее тело. Написано, он сошел в ад, и он там вытащил некоторых людей. Он чем пошел туда? Непонятным духом, аморфным. Нет, они видели его контуры. Он видел в теле. А другое тело лежал в могиле. И когда он воскрес, теперь на это закончим. Куда эти два тела делись? Вот оттуда наше христианство. Итак, подумайте всю ночь. На этом мы закончим.